сильный штормовой ветер. Ветер уже второй день. Завтра обязательно выйду, посмотрю, чего он нам тут принес, этот ветер какой. Ух ты, девчонки. Девчонки, а где же ваши мальчишки рыжики? Доброе утро. Доброе утро. Ух ты, Бося мой. Мамуська. Доброе утро. Сегодня вроде уже такого ветра сумасшедшего нету. У нас 2 дня был штормовой ветер сильный. Ой, я думала, мы где-нибудь взлетим. В смысле, мы взлетим и где-нибудь приземлимся в районе моря. Это ужас, какой был сильный ветер. Ну, вроде здесь... Саша вышел. Доброе утро. Доброе утро. Я говорю, вот какой сильный ветер, 2 дня был штормовой прям, да, тут все летало, все гремело, все. Я говорю, я думала, мы взлетим и где-то на море приземлимся. Это ужас какой-то. Вот я еще вчера снял маленький кусочек этого ветра и сказала, что нужно будет сегодня выйти посмотреть, все ли на месте, все ли живое. У нас там дерево сломало. Дерево сломало у Да. нас? Саша говорит, дерево сломало. Ой-ой-ой. Вот тебе и ветер штормовой. Слушай, сетки выдержали. Сетки над нашими посадками выдержали. Дерево сломало. Сейчас посмотрим. Жалко. Ох, елки-палки. Ты уже немножко подпилял, что ли? А когда... Пришлось распилить их, потому что лежала на... Когда ты сегодня утром подпилил, да? На сливе лежала, что это пришлось. Это вся земля в персиках. А вот сколько персиков, смотри. Вон еще ветка, вот ветка. Ой-ой-ой-ой, Персиками. сколько персиков на ветке. Саша подпилил сегодня утром. Вот я... Ой-ой-ой, сколько на земле персиков. Все Да, в персиках. все в персиках. Сколько персиков. Килограмм 5 персиков. Да, Папкин, ну мы же легкомысленный дневник, да? Вырастет новое. Вот, Саша сказал, вырастет новое. Вот уже Это- новые ростки есть. Где? Новые, ну вот росточек новый. Через сколько лет? Вот Ну, этот в раз. следующем году он побольше будет. Может еще какие-то ветки пойдут. Вот и штормовой ветер. Вот и... Ой. Ну, это дерево понижать надо было. Да, Саша говорит, надо было это дерево понижать. Но в следующем году. Но понизилось в этом году. Ой, сколько. На молодых, видишь, здесь есть персики. Вот на молодых веточках. Да. Может, я думаю, в следующем году и на этой ветке будет. Вот и штормовой ветер. Да. И все только это. Да, вон там тоже ветка как-то вниз летит. Тоже сломанная ветка, да? Тоже, да? Тоже с персиками. Ну да, вон персик, смотри. Да. Что такое не везет и как с этим бороться? Все, ой, господи, все в персиках. Все в персиках валяются персики. Вот это ветер. Так. Ну, здесь вроде... Сливы валяются, видишь, зеленые. Где? А здесь все в Посыпалось, сливах. да. Все в сливах. Да. И тут тоже все в сливах. Ой, там тоже все в сливах. На земле очень много слив лежит. Ну, смотри, сколько черешни. И черешни на земле. Ого. Да. И черешня. И пумка, и черешня. Да, и черешни много. Ой, она такая красивая здесь. Крупная.
Вот это да, 2 дня подул ветер, да? И такой вообще ущерб. Вкусно. Чего? А что, уже Ну, спел? кое-где есть уже. А вот, блин, какая ветка прям красивенная. Вот. На, попробуй. Мгм. Ой, я сейчас на ладошку положу. Мгм. Ой, правда вкусная. Да, ну сколько ее на земле. Думаю, еще пару дней я Пару дней спелая будет. Так, мамуська пришла, Помка тут. Ну что ж, доброе утро. Утро бывает разное, но все равно доброе. Мы же легкомысленный дневник, правильно? Правильно. Доброе утро, дорогие друзья. Хорошего вам дня. Я иду сейчас к дому. Все усыпано сливами. Такие уже большие, крупные сливы зеленые. Да, ну вот уже все в сливах. Да, вот такой у нас штормовой ветер был сильный. Зато накрытие это выдержало. Ой. Накрытие выдержало. Слава богу. Тут-то хоть все целое. Так, а здесь ну, целые посадочки. Целые. Тут целые. Зайдем в этот домик. Ой. Ой. Тут какие у нас уже посадки большие, огурцы. Огурцы. Помимо штормового ветра, сегодня ночью еще и сильный дождь был. Ой, как же это все гремело. По крыше у нас крыша металлическая. Такой стоял грохот. Плюс ветер, плюс мамусь идет. И вот это вот все в куче, да, скажи, мамусь. Вообще, да, мамусь. Что-то разбаловалась девушка. Такой грохот стоял. Да, ночка у нас сегодня была супер-пупер. Тут тоже вот черешня уже. Красота. Вон даже уже бубки лопнутые. Да. Ой, посмотрите на вот эту красоту. Посмотрите на эту красоту. Красота зацвела. Ой, сейчас я иду. Ой, какая она красивая. Мамусь, подожди, мамусь. Ой, жалко, свет как-то. Она, это как называется, коралловая, да? Ой, какая она красивая. А сколько здесь бутонов. А это вот начинаю только. Какой же у нее цвет красивенный. Ой-ой-ой-ой. Ну вот, хоть что-то сегодня хорошее. Интересно, пахнет или не пахнет. Сейчас пойму. Ой, такой тоненький запах розовый. Да что ж такое? Что, мамусь? Что, мое солнце? Да. Да. Пойдем. Вот так у нас сегодня. Да, мамусь? Ой, еще тоже покажу. Ну, уже в кучу все плохое, а потом все только хорошее будет. Я угробила цветник. Ну, в смысле, как угробила? Я сделала дырочки сама. Ну, как же ж. Чё ж я мужчину буду ждать снизу. И поставила это все на землю. И когда прошел сильный дождь, все, оказывается, эти дырочки от земли забились. Ну и все. В воде сходить некуда. И пока я уже сообразила, все цветочки погибли. Вот сейчас высыпала эту землю
Страшное болото было. Подсыхает, вот буду разбираться. Вот жалко. Да что это такое у меня? Какая-то полоса. Ой, Рыжик пришел. Рыжуль, ты пришел? Ты пришел. Красавчик. Красавчик. Мамусь, я с тобой хочу поделиться радостью и с нашими подписчиками, с нашими друзьями тоже. Вот, мне подарили вот такой пакет красоты и счастья. Что может еще поднять сегодня мое настроение? Суслика агронома. Целый пакет гвоздики. Мне подарила соседка. Она прореживает у себя грядку, там очень у нее заросла она такая. Но когда она цветет, как она красиво выглядит, эта гвоздика, как она пахнет. И теперь у меня такое счастье. Сейчас посажу. У меня как раз место есть для гвоздики. А еще я вам хотела показать, посмотрите на этот колокольчик. В прошлом году сажала маленький такой кустик. А он, оказывается, еще такой стелящийся. Я даже не знала. О, сорняки, даже не знала. А он вот такая красота, на дерево полезла. Дерево красивое. Так что вот сейчас буду сажать гвоздику. Места много. Места много. Каждый раз, вот когда работаешь, всегда удивляешься, как за тебя могут отдыхать. Самые... О, все, мешать не буду. Помешала. Так ты красиво лежала, мамусь. Вот так удобно. Так, а я уже посадила гвоздичку вот так вот по краю. Здесь будет у нас в дальнейшем бордюрочка. И эта гвоздичка будет вдоль бордюрочки красиво. Все это разрастется со временем. Где будет свободное место, я еще досажу. Так, вот это вот мы решили, что это лезет у нас, вылезла, проросла кава желтая. У меня там фиолетовая. Так, и здесь тоже я посадила там вокруг. Посадила здесь на цветничке. Тоже здесь все разрастется. Я потом не знаю, со временем, наверное, здесь или красивым камушком уложили, что я не знаю. Тут жуткая зона. Строительный мусор. Сейчас хотела эту гвоздичку посадить. Опять кучу мусора строительного выкопала. Так, здесь не стала я большую бадью делать. Посадила все маленькую. Будет у меня маленькая пока. На большую нет настроения. Так, и вот сейчас здесь посажу еще гвоздичку. Здесь и здесь разрастется, тоже красиво будет. Посмотрите, у нас уже хризантема будет зацветать. Я не знаю, почему так рано. По-моему, это сентябринка. Ладно, мы же не против, мы только за. Так, сажаю здесь гвоздичку. Посадили гвоздику. Я посадила, Саша поливает, значит, мы посадили гвоздику. Я надеюсь, все разрастется, все будет красиво, да? Все будет красиво. Так, и туда вот к кустам я пересадила куст нарциссов. Ой, все-таки какой красивый бересклет. Прям вообще бомба. Желтый такой. Мне сказали, гвоздика еще и зелененькая будет зимой стоять. Это
же здорово. Вообще люблю, когда вечно зеленое растение. Зимой выходишь, а здесь такая красота. Все зелененькое. Саша следит. Забрала эту большую, как его называют, цветочник этот большой пока. Расставила вот таким макаром. Сюда посадила петунии кустовые. Здесь пока свободно. Не знаю, что-то как-то разочаровалась, я расстроилась. Погибло столько цветов. Так, верхушку. Ой, посмотрите, какие ромашки у нас. И сколько их много уже. Разрастаются ромашки. Так, этот пока сюда поставила. Видите, что с виолками. Виолки все погибли пока сюда. Вот. Не знаю, пускай пока так постоит. Может, я потом опять соберу этот цветочник. Надо еще ее туда что-то посадить. Блин, я так расстроилась вообще. Да. Сегодня какой-то день не мой. Мой и не мой. Видите, где нас самое удобное место подаркой. Взяла сюда вот эти верхушки, но пока я на меня разобранном виде, поставила свои уточки. Ну, почему бы и нет, красота. По крайней мере, верхушки эти не пустые. Я вот еще, у меня такая мысль закралась, еще вот эти вот горшки белые тоже покрасить. Покрасить в такой вот цвет, чтобы с теми горшками. Ой, нет, ну это потом. Сейчас немножко отдохнуть надо. Надо немножко отдохнуть. Сидим с Сашей, гадаем, будет дождь или не будет. Вроде нахмуривает, вроде по прогнозам будет. Саш, чего там нам по прогнозам? На завтрашний 9 утра. Везде дождь, кроме нас. А у нас купол над нами. Наверное, такой хрустальный, красивый купол. Везде дождь, кроме нас. Да. Ну что, а нам придется тогда самим поливать всю эту красоту. А я смотрю на небо. Да. Ждем дождя. По жизни ты кто? А, правильно, пузо надо помять. А пузо какое мягкое, большое, мягкое. Вот любительница массажа поделать. А? Ой. Что ты чихаешь? Я припугла. Да. Ж надо. Бездомная кошечка. Да. А еще? А что ты так мало? Мамусь, в какой ты раньше семье жила? Мамусь, За что тебя выселили? за что тебя к нам подкинули? За что тебя выселили? Вот так, вот Что-то так, вот ты- шмяк-шмяк. Натворила, что тебя выселили, да? А? Что ты натворила? А ну, признавайся. Ой, все припугла. Или просто аллергия у кого-то была на кошатину. Ну так тоже это аллергия, что ж выкидывать? Подкидывать, вернее. Мамусь, ну какая ты красавица. Ой, это вообще... Сколько счастья. Скажи, а тут собака любимая. О-о-о. Наступил. На меня перепрыгнула мамулька, кабанчик.